Итак, сегодня будем чинить глушитель. Проблема у нас вот здесь сечет глушитель. Сейчас, когда сниму, будет более видно. Моя задача снять катализатор. Ой, это не очень простая задачка, как оказалось. То есть один стык катализатора у нас находится вот здесь. Вот он, видите, довольно ржавая штука. Как бы не пришлось сейчас его резать и завтра ехать новый хомут покупать. Но сейчас будем смотреть, как будет сниматься. В общем, два крепления глушителя этого есть, оба треснули к двигателю, из-за этого пошла вибрация, шумы лишние. Сейчас сниму, покажу вам. Ну вот, ребят, снял я банку глушителя. Фух, нелегкая эта задача, я вам скажу. Вот видите, тут теперь дырка. У меня проблема вот в этом месте, с этой гофрой. Сейчас буду снимать от хомута, это я уже его притулял. Не стал выкручивать, видите, никакие сенсора. Все аккуратненько снял, чтобы только разъемы рассоединить. Фух. Ну, вот такие, ребят, дела. Сейчас буду дальше ковырять. Виновники, видите, обломанные крепления. Одно, второе. И вот. Та-да! Приплыли. Сейчас еду к дилеру за новыми креплениями и завтра варить это глушитель. Так, смотрите, ребята, вот заварили мне глушитель, видите, убрали эту гофру вообще. Что у нас дальше? Вот у меня сломался хомут, вот видите, болтик. Был куплен новый хомут, вот такой. Потом, что у нас следующее? Вот крепление, смотрите. Вот видите, отломалось ухо. Купил новое крепление. Причем оно, видите, какое сделано уже. Более серьезное. То есть здесь под два болта, уже не под один, как было. И здесь под два. Должно быть лучше. Потом у меня было поломано вот это крепление. Вот купил тоже новое, видите. Сейчас надо его остатки там открутить. Ну и вот новая такая прокладочка. Сюда встает, когда зажимается тем хомутом. Так что сейчас приступлю к сборке заново. Теперь надо все это установить на место. Вот та гофра, сказали, в нормальном состоянии. Это хорошо. Ну ладно, буду нырять. Сейчас домкратить вен, нырять под него и ставить этот глушитель. Посмотрим, что из этого получится. Установил одно из креплений новое. Вот вы можете видеть, видите, вот у нас двигатель торчит. Сейчас буду ставить второе крепление. Ну, пока, как видите, очень веселое такое развлечение. Снимать здесь и ставить одновременно очень тяжко. Поэтому снимаю так частями. Вот она машина. Поддомкраченная сейчас стоит, чтобы я мог здесь удобно лазить. Глушитель, вот она, форсунка дефа, которая деф впрыскивает. Вот так вот оно все здесь выглядит. Смотрите, вот установлено новое крепление. Оно имеет больше точек опоры. То есть вот здесь стало две точки опоры. И наверху под два болта оно затянуто, а не под один, как было. Это вот крепление глушителя. Вот там вот вы можете видеть второе новое крепление тоже глушителя. Сейчас буду домкратить трансмиссию, чтобы убрать вот эту перекладину и засунуть глушитель туда.
Уже осталось немножко. Так что движемся к финишу. Видите, вот перекладина убрана. Вот она, система дефа, как внутри выглядит. Интересно, кстати. Вот дефовая форсунка, вот эта подача дефа сюда идет и управление ей. Вот сейчас мы сюда будем засовывать глушитель. Сначала единственную прокладку там наверху поменяю, потом засуну сюда глушитель. Перекладину, вот видите, я ее просто убрал в сторону, открутив временно трансмиссию. Ну, чтобы удобно здесь был доступ отсюда совать. Видите, глушитель стоит уже. Вот оно, крепление его. Перегородка установлена. Сейчас вот это вот прикручу, здесь хомутиками увяжу, будет супер. Вот, ребят, все, закончил я. Сделал. Сейчас буду выгонять Вена. Все получилось прекрасно, просто замечательно. Так что очень доволен. Ничего там не сечет теперь нигде. Работает как часы. Вот сейчас я вам покажу. Так. Вот как получилось. Глушитель. Никаких ни запахов, ни просечек я здесь теперь не вижу. Все ровненько, четко.